Я хочу говорить сегодня на теме в поисках джентльменов. На теме поисках джентльменов. Поиска джентльменов. Страна в поиске. Женщины в поиске. Общество наше, хотите не хотите, в поиске джентльменов на самом деле. Есть ли у кого-то Библия? Да, и микрофон. Ефесянам 5 глава, 21 стиха по 31 стих. Ефесянам 1 глава. Ефесянам 5 глава. Ефесянам 5 глава. 21 по 31 стих. Повинуйтесь друг другу в страхе Божьем. Жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу, потому что муж есть глава жены, как и Христос, глава церкви, и он же спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так и жены своим мужьям во всем. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы очистить ее, очистив баней водную посредством слова, чтобы представить ее себе славную церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя, ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь, потому что мы члены тела Его, от плоти Его и от костей Его. Посему оставит человек отца своего и мать, и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть. Спасибо. Здесь в Библии говорит нам об джентльменах, друзья. И в Библии мы видим джентльмена. Мы видим образ джентльмена, вернее. В этом местописании говорится о том, чтобы мужья любили свою жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы осветить ее, очистив баней водной посредством слова, чтобы представить ее себе славной церковью и так далее. Так должны мужья любить свою жен, как свои тела, любящие свою жену, любить самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Наше общество в катастрофической нужде в настоящих мужчинах. Этот кризис стал меня очень сильно беспокоить в последнее время. Я даже перестал из-за этого смотреть украинское телевидение. Смотрю только либо христианское телевидение, либо нашу передачу по телевизору теперь, либо зарубежное телевидение. Несмотря на то, что законодательство уже принят закон о морали, где запрещен реклама о сигаретах и алкоголе и о порнографии, но все равно по нашим телевидению этого не видно, не скажешь. Такое впечатление ты имеешь, когда смотришь украинское телевидение, как будто запаивают народ. Как это правильно говорю? Спаивают, как будто спаивают народ. Как спаиваются водкой, так и извращением спаивают. Спаивают просто народ извращением. Это трагедия и катастрофа, когда все, что показывают
женщине все склоняется к тому, что ей надо пользоваться. Ее надо пользоваться. Вот это нездорово что-то. Когда все сводится к тому, что женщину надо только видеть как предмет, как вещь, которую надо использовать. Вот это беда, и это катастрофа. И все говорится, вы знаете о чем? О том, что в стране не хватает героев. И в стране не хватает джентльменов. Итак, в поисках джентльменов. Джентльмены нужны не только в семьях. Джентльмены нужны не только дома. Ко мне вчера, у меня были какие-то гости вчера из церкви нашей, девушки. Они оба замужем, но они замужем за людей, которые не ходят в нашу церковь. Потому что они мне сказали, мы ходили в церковь по 10-12 лет. И наши братья даже на нас не обращали внимания. Поэтому мирские берут нас. Но они остаются верующие, молятся, чтобы эти пришли. Но проблемы же в этом. Большая проблема, когда ты выходишь за неверующим. Но в любом случае, вся, и церковь нуждается в джентльменах, и мир нуждается в джентльменах. Везде джентльмены нужны. Я сейчас видел по телевизору, как целые передачи уже делают, чтобы подсказать девушкам и женщинам, как отбиваться от начальников на работе. Потому что такое, говорят, что сейчас это вообще явление, просто шума, когда пристают девушкам на работе. То есть не хватает джентльменов в стране. Если мы, братья и сестры, не начнем этот поиск и этот crusade, именно это движение прямо здесь в церкви, то в миру оно никогда не появится. Поэтому движение джентльменов должно начаться с церкви. Что такое быть джентльменом, друзья, братья? Что от нас хотят женщины и что от нас хочет общество? Что значит быть джентльменами? Или что значит быть джентльменом? Джентльмен, друзья мои, это человек, который который принял решение стать ответом и берет на себя ответственность быть решением и ответом на вопрос и проблем окружающего общества, ему общества. Джентльмен – это не только в отношении женщины. Джентльмен – это в отношении своей среды, окружающей среды. Я не буду разъяснять вам местописания, которые мы читали, потому что мы все с вами читаем Библию. Но я хочу разъяснить вам популярно, по-простому, чтобы мы могли понять, что это такое и как нам быть такими. Бог сам есть джентльмен, друзья. Потому что сам Бог сделал целью своей натуры решать проблемы человечества. Сам Бог по натуре трудится, чтобы во благо людей и во благо созданию своему. Бог трудится во благо всего. Джентльмен – это человек, который похож на Бога. Тем, что он трудится и посвящен тому, чтобы работать и трудиться во благо окружающих себя людей и окружающей себя действительности. Кто такой джентльмен? Джентльмен в простом форме – это значит человек, который приходит и прилагает себе, что я ответ, я решение, я та улыбка, которую ты ждала, я та помощь,
который, тебя не хватает. Я то ответ, который ты долго ожидал. Это просто человек по подобию и образу своего Творца. Он приносит решение, где бы он не появлялся. Он приносит помощь. Нужно девушке одеть куртку и пальто? Я здесь. Помогу вам одеть куртку и пальто. Нужно спуститься с автобуса, с машины? Я здесь. То есть, как Бог. Человек, который служит ответом, решением на все потребности окружающей среды. Не только женщины и мужчины, это просто человек, который является ответом. Человек нуждается в том, просто чтобы кто-то подсказал, указать дорогу. Я здесь, джентльмен. Я указываю дорогу, я вам подсказываю, в чем вы растерялись, в чем-то надо помочь. Пожалуйста, когда мы просто предоставляем себе любому нуждающимся как ответ. Джентльмен – это образ доброты. Джентльмен – это доброта. Джентльмен – это образ доброты. Это то, что мы считаем в 1 Петра, 3 глава, 1 по 7 стихи. Джентльмен должен быть добрым. Мужчина, который не добрый, никогда не может именоваться джентльменом. Если джентльмен, значит он добрый. Если джентльмен, значит он знает, что такое доброту. А что такое доброта? Доброта – это прежде всего доброта души. Доброта – это прежде всего состояние души. Это значит душа открыта. Душа распросторта. Душа тепла, она теплая у человека, у джентльмена. У джентльмена душа, она не, из-за того, что душа добрая, джентльмен, он не жестокий, он не жесткий. Да, есть место, где нужно быть жестким, когда он охотник, когда он на работе, когда он добивается, когда он с шакалами воюет. Но когда нужно, он джентльмен, он не относится к девушкам и женщинам как к шакалами. Он превращается в джентльмен в это время. Вы знаете, однажды я разговаривал я знал, что, может быть, кто-то считает, что это неудачный пример, но просто я знаю этого человека больше, чем некоторые из вас. И я знаю, поэтому, что для меня, для этого случая это хороший пример. Я был у Черновецкого однажды в офисе, когда он еще в банке работал. И я видел, как он разговаривал с работниками своими. Так жестко, что я сказал, при мне так нельзя разговаривать. Я говорю, если вы будете так разговаривать, то, ладно с рабочими, но при мне так нельзя разговаривать. Я стал, хлопнул дверью и ушел демонстративно. Я говорю, передо мной так нельзя. А потом в следующий раз мы встретились, и я говорю, неужели вы так себя ведете, тоже дома или с кем-то? И он мне говорит такое, то, что я думал, что очень поучительно. Он говорит, пастор, я прошу прощения, но я живу в таком мире, где рабочие, у меня 7 тысяч человек работает, на то время, и никто ничего не хочет делать. И никто, все хотят получать зарплату, как коммунистический. И единственный способ, как заставлять их работать, это когда ты постоянно ругаешь, толкаешь, проклинаешь, все, короче. И он говорит, все, у кого что-то получилось в этой стране, все такие жесткие руководители, все такие. Он говорит, потому что по-другому нельзя заставлять людей работать. И я говорю, а как тогда дома жить? Если вы такой заведенный, злой, целый день на работе, как тогда дома? Он говорит, нет. Он говорит, однажды я читал какую-то книгу и обнаружил, что он говорит, я сделал для себя принцип такой, что на работе я буду как лев, или хищник.
No, doma ya должен быть как голубь. Он говорит, с женой, с детьми я как ребенок. Он говорит, теперь, когда я пришел в церковь, и с вами, и в церкви, я как ребенок, и голубь, и с пожилыми людьми, но люди, которые не могут себя защищать. Но люди, которые, он говорит, он расширяет эту территорию, но на работе или где-то только жестко. То есть, что я имею в виду? Человек, который джентльмен, знает, где ему надо быть жестким, где ему нужно быть, ну, жестоким, не жестоким, а твердым, или где нужно быть шакалом, или что-то. Но он тоже знает, что не везде нужно быть жестким. Он также знает, что есть моменты, когда тебе нужно просто показать лицо доброты. Вы понимаете меня или нет? Это как Иисус. У Иисуса тоже такая была ситуация. В одном месте Писания говорится о том, что Иисус, он имеет лицо, с одной стороны льва, с другой стороны имеет лицо, ну, агнца, с другой стороны имеет лицо вола, с другой лицо орел. То есть он имеет разное лицо одновременно. Он знает, кем нужно быть в свое время. Вы понимаете меня или нет? Это то же самое, как я. Вы думаете, пастор Сандей всегда такой добрый? Нет. Когда я в офисе, спросите у девушек в офисе, я намного более жесткий в офисе. Я намного более требовательный в офисе. Потому что офис – это работа. Мне нужно там быть, мне надо держать порядок. Но когда в церкви, вы видите пастора. Но когда речь идет о работе, я намного более... Но когда мы говорим о джентльменах, это те качества, которые нужны нам для взаимоотношений, для здорового взаимоотношения. То есть особенно в семье, особенно в церкви и особенно в противоположном поле. То есть нужно, страна не хватает героев, страна не хватает джентльменов. Джентльмены, как я сказал, это сам доброта, добрый. Что значит доброта для джентльменов? Прежде всего, это обозначает, он понимающий. Мужчины, вам надо работать над этим. Подметьте это себе. Чтобы быть джентльменом, нужно научиться быть понимающим. Нужно научиться понимать, ставить себе на позиции другого человека, на место другого человека. Нужно всегда давать людям benefit of a doubt, как это, право на ошибку. Нужно всегда думать, допустим, если я вижу, что человек так поступает, не так, как я бы поступал, или как мне кажется, но бесчинно поступает. Я не должен сразу бросаться и ругать. Я должен себе задать вопрос. А вдруг это я ошибся? А вдруг он не понял? А вдруг он не знает? А вдруг у него другое объяснение? Это особенно важно для семьи. Допустим, живя в семье, я постоянно вижу, как моя жена удивляется от моих решений. Мало того, что я мужчина, я еще человек нестандартный, неординарный. Она, допустим, ожидает, чтобы я так поступал. А я поступал совсем противоположно. И она думает, ничего себе. Я думал, что это так понятно, надо было так поступать. А я поступал так. Я говорю, принцесса, это потому что я не девушка, я не мужчина, я не женщина, я совсем другой. То есть, но благодаря тому, что она, ей хочется слушать, почему ты все равно не так делал, как я хотел. Тогда она может понять мою точку зрения и согласиться, что я по-другому совсем думал. Или наоборот, она что-то такое делает. Я думаю, чего она так себя ведет? А потом я слушаю ее, говорю, я ведь вообще по-другому делал. То есть надо всегда давать друг другу право на ошибку. Если мы не будем давать, если мы будем только сразу судить, то жизнь не будет. Жизнь не будет. Если мы сразу будем говорить, вот, надо было поступать, как я понимаю.
тоже жизни не будет. То есть мы всегда, джентльмен, это человек, который понимает, что надо спросить разъяснение. И надо выяснить, почему человек так поступает, прежде чем его судить. Нельзя судить поступок другого человека, не выслушавший причину его поведения. То есть нельзя судить поступка другого человека, не выслушавший, почему он так поступает. Джентльмены – это люди, которые знают, что обязательно им нужно выслушать объяснение поступка человека, почему он так себя ведет. И не судить прежде. Если он поступил так и объяснил неправильно, и при этом он не прав, тогда можно судить. Но не прежде, чем слушать объяснение. Нужно судить только после того, как он уже объяснение дает. Джентльмен также обозначает, вы знаете, я сказал, джентльмен обозначает доброта. Теперь второе еще я сказал, джентльмен значит понимающий. Третий, джентльмен обозначает симпатетик. Как это по-русски? Симпатетик. Человек, который сострадательный. Если человек, джентльмен, он будет он понимает, что такое сострадание. Он, как это, чувствительный, или как это, какое слово лучше? Сострадательный, нормально. Понимающий, мы уже говорили, а тут не просто понимающий, он умеет сочувствовать, и он умеет, как первое слово, которое я сказал, сострадать, он умеет сострадать. То есть, он может видеть боль других людей, и да, милосердный, и он может поставить себя на это место и пережить. Он может переживать человеком то, что другие переживают. Не просто понимает, но он переживает человеком то, что... Вы знаете, были ли у вас такие случаи, когда вы сказали человеку, о, у меня головная боль. Говорит, а у тебя головная боль? Ну, хорошо, Господь благословит. Ну, помолюсь за тебя. Ну, ничего. И пошел уже... So, вроде бы он реагировал, вроде бы молился, но он не сочувствовал, он не сопереживал, он не... Ну, ты думаешь, допустим, что, постоит рядом, поддержит, или обнимет, или кто-то говорит, мне так плохо. Приходит и говорит, тебе так плохо, но ничего, пройдет. И говорит, а что там у нас там происходит? И уже перешел на другую тему. То есть человек, он не есть джентльмен. Если он джентльмен, говорит, тебе плохо? Слушай, может быть обнимет, может быть, поговорит, может быть выслушает и так далее. Вот джентльмен, так, он, сострадательный, он, как сказать, какое-то слово, которое чувствительный и да. Он не просто говорит, очень много мужчин часто это делают. А что у тебя плохое настроение? Пройдет. Он не джентльмен. А джентльмен говорит, да, а почему он погреет, как это сказать? Погреет? Или перегреет, или как-то? Погреет, да, погреет своим отношением, своими... Согреет, да, он согреет человека своим отношением, своим, теплотой, своим вниманием, словами. Вот джентльмен, этот человек, он не только понимающий, он сострадательный еще, он... Следующее. Джентльмен не только замечает свою силу, джентльмен знает, что все не в силах. Джентльмен понимает, что вместе с силой надо быть кротким. Джентльмены умеют сочетать силой с кроткостью. Давайте будем пока собирать пожертвования на строительство. Господь благослови эти пожертвования во имя Иисуса Христа.
То есть, это большая проблема для мужчин. Сочетать силой своей кротостью. Может быть, женщины вы это не знаете, но я знаю как мужчина. Для мужчины очень важно не выглядеть слабым. Это психологический вопрос. Мужчина не любит быть слабым. И когда женщины или мамы или жены пытаются сделать их слабыми, они по-всячески убегают от этого или противостоят этому. Потому что они думают, что имидж их не позволяет им быть таким. Поэтому мужчины часто не любят быть слишком нежным, или чтобы их грели, или гладили, или держали, или... Даже мальчик, маленький, он уже противостоит, он уже... я сам, потому что он не хочет выглядеть слабым. Но зрелые мужчины, джентльмены, понимают, что они могут быть сильными, но когда надо, кротость вовсе это не есть слабость. Что их не кротость и есть самое лучшее проявление силы. Их кротость есть самое лучшее проявление силы. Кротость мужчины есть самое лучшее проявление силы. Потому что тот мужчина, который не умеет быть кротким, он не силен на самом деле, он слабый. Но тот мужчина, который умеет быть кротким и смиренным, вот он на самом деле сильный. Следующее, быстренько скажу вам, как нам знать джентльмена? Как узнать джентльмена? Как узнать, что человек джентльмен? Особенно девушки, которые еще не замужем. Слушайте внимательно. Как узнать джентльмена? Джентльмена можно узнать в его поведении. Как он себя ведет. Поведение. Некоторый раз мы думаем, самое главное, чтобы человек был духовный. Не важно, как он себя ведет. Нет. Ты потом пожнешь такой жестокий урок, такой жестокий, я не знаю, последствия, что тебе потом не до духовности будет. Ни до духовности, вообще ни до ничего не будет. Джентльмен, мужчина, который есть джентльмен, будет это показывать прежде всего в его поведении. Это значит, он будет внимательный. Это значит, он будет уважительным. Это значит, что он будет нежный. Но если он просто духовный, или он просто какой-то зарабатывает деньги и так далее, это человек потом станет диктатором. Это человек потом принесет столько слез, что мало не покажется. Поэтому джентльмен обращает внимание на свое поведение. На то, как он себя ведет. Как еще, второе, как узнать джентльмена? Джентльмен познается в его манере одежды. Как он выглядит, как это сказать? Внешний вид. Внешний вид может нам тоже сказать много о джентльмена. Не обязательно, что он одевает дорогие что-то, но вообще просто вид, форма его вида, то, как он, его стиль, его опрятность, оно многое зачастую говорит нам о джентльмена. Если у тебя воняет там носки там постоянно, или что-то, или рот воняет, или что-то такое, или просто не мятые одежды, не глажены, ничего, тоже говорит нам о многом, о том, будет ли он джентльменом или нет. Если человек никогда не гладит свои одежды, никогда на это не обращает внимания, на свою обувь, на свои носки, и все это, и ты думаешь, что он будет для тебя джентльменом? Он тебе также будет обращать внимание. Ты будешь делать какие хочешь, макияжи и это самое. Он не обратит внимание, потому что до тебя он не обращает даже на себя внимание, тем более на тебя.
Ты будешь говорить, о, почему ты меня не делаешь комплимент, я же стараюсь. Да, старайся, а я не в курсе. А чего ты мне не говоришь, что ты меня любишь и так далее? Ты что, а я же когда-то сказал, я же тебе сделал предложение. То есть один раз я говорил, то есть это все важно, это все важно. Если мужчины, которые эти вещи не замечают, и вы думаете, что, это пройдет. Не пройдет. Это станет хронической проблемой. Так что мужчины тоже, джентльмены познаются по внешнему виду. Как еще познать джентльмен? Джентльмен познается своей культурой. Какой у него культура? Своей культурой. Очень мало у нас культурных людей. Вы знаете, когда вы видите культурного человека, это не надо, чтобы он был верующим или ходил в церковь. Сразу видно. Когда он культурный, он воспитанный. Он воспитанный. Он знает элементарные вещи, стандарты. Джентльмен, как познавать, как познается джентльмен, друзья? Джентльмен также познается в своих речах, в его речи. Культура речи, да. Так что, братья, давайте будем трудиться над собой. Над культурой речи, над культурой вида, одежды, над культурой вообще. И джентльменом познается своей гигиеной, да, или как это? Чистотой. Как? Чистоплотностью, да, чистоплотностью. Чистоплотностью. Знаете, однажды я общался с братьями из церкви, и я спрашивал у него, какой парфюмерий ты используешь? Он говорит, парфюмерию? Нет, я не использую. Это мужчины же не используют парфюмерию. Только женщины используют. Я говорю, я в шоке, что в 20 веке брат говорит, что такой вообще, я не слышал, что кто-то даже вообще так мыслит вообще. Я думаю, может быть, какие-то в колхозах какие-то, или в какие-то забитом селе где-то. Я даже не понял, я даже еще не сталкивался с мужчиной и женщиной, любым человеком, который скажет, что он даже не в курсе, что мужчины используют, что есть деодоранты для мужчин или парфюмерии. Может быть, есть такие братья? Не надо поднимать руку. А то клеймо на себе сразу. Все сестры будут убегать от вас. Другой брат, я с ним путешествовал за границей, и я сказал, посмотри на эти мужчины из другой страны, посмотри, какой у них волос. У них постоянно какой-то волос, такие уложенные, и они вот такими, как женщины, такие воны, такие кремы, гели и так далее. Я спрашивал у этого брата, слушай, у тебя, скажи мне, почему у этих мужчин такие гели, такие воны, такие уложенные волосы? Он говорит, я не знаю, наверное, они так родились. Наверное, с природы. Я ему даю мой гель, и я ему показываю. Он говорит, а у нас не принято? Я говорю, у вас не принято? Я говорю, ты живешь, я не знаю, в каком веке. Сейчас посмотри, иди на Крещатик, я не знаю, какой-то глобус, ты увидишь других мужчин. Уже давно появились мужчины из-под поля, из коммунизма, уже нормальные мужчины, которые и в Советском Союзе там, уже у нас тоже есть такие мужчины, которые окладывают. Он говорит,
Ну, в принципе, это у нас не принято. Ну, если ты мужчина, который использует гель или использует, ну, он гомосексуалист и так далее. Я говорю, боже, вот некоторые еще живут этими понятиями, друзья. Да, каменный век. Есть люди, которые еще живут этими понятиями. И говорят, что не, мужчине не надо, просто как-нибудь, у него постоянно сухой волос, у него постоянно какой-то... Джентльмены познаются тоже культурой своего вида. Мое время заканчивается. Опрятностью и так далее. Джентльмены также познаются своим характером. Братья и сестры, в стране не хватает героев, в стране не хватает джентльменов. Будем ли мы этими джентльменами или нет? Давайте возьмем этот вызов на себе. И будем такими мужчинами. Вы знаете, что в нашей церкви, что я обнаружил, что неженатых мужчин где-то на такое же количество, может быть, где-то даже больше, чем незамужние девушки, которые у нас в церкви. Но это не скажешь. Потому что девушки вообще на них не смотрят и не хотят смотреть. Потому как они выглядят. Да, девушки на них вообще... Девушки говорят, что у нас нету братьев. Не потому что нет братьев, а потому что у нас такие серые братья, которые не обращают внимания на эти вещи. Поэтому девушки думают, что нет братьев. Оказывается, есть. Оказывается, даже не женатые братья у нас в церкви побольше, чем сестер. У нас хватает женихов, и у нас хватает невест. Но если мы не будем за собой смотреть, если мы не будем за собой наблюдаться, брат, сестры постоянно будут говорить, что у нас нет братьев. А ведь они есть. Просто надо их упаковать каким-то упаковкой. Ну, это... Да. Надо уготовить их, надо их сделать... А? Что? Надо их сделать джентльменами, короче.